Такое не может не нравиться. Обычно это заканчивается покупкой трекового мотоцикла участием в соревнований. Реально счастливые глаза Артура. Ты подивись, это просто Ален Далон. Это просто, просто посмотри счастливый человек. Видишь выход, хлоп, добавляешь газ, у тебя мотоцикл начнет равняться, ты вот вернулся, немножко наклонился. Спасибо, что не понадобились нам. Спасибо. Пока-пока. Друзья, всем привет! Сегодня вы снова на канале Гергица. И сегодня у нас необычный выпуск. Мы находимся на треке в городе Полтава. Трек называется Лтава, построен в 1985 году. Здесь я проехал не одну гонку. Сюда я привозил свою гоночную команду. Здесь ребята становились чемпионами. Здесь люди получали незабываемые эмоции, которыми я захотел поделиться с другими людьми, которые таких эмоций еще не получали. Сегодня мы расскажем, какой входной билет в мир тренировок на мотоциклах, с каких мотоциклов можно начинать, да, и вообще, как на треке себя вести и какой результат вы с этого получите. Потому что большинство мотоциклистов ни разу в своей истории не выезжали на трек. А это неправильно, ребята. У нас в Украине есть треки и мы должны на них ездить и гоняться, а не только по городу там Дубасить. По городу не надо Дубасить. Вот специальные места для того, чтобы тягаться и для того, чтобы э, расти как пилот и потом ездить безопасно. Поэтому, друзья, сегодняшний наш выпуск посвящен теме трека и бюджету, бюджету, с которым можно сюда приехать. Он не космический, я вам сегодня все расскажу. В общем, друзья, когда вы приезжаете на любой трек, неважно где он находится, первое, что нужно сделать, ознакомиться с трассой. И желательно это сделать выходом на нее, либо проездом на велосипеде, либо там на каком-то самокате. Это очень полезно, вы сразу поймете траектории, куда ехать, откуда, куда смотреть, увидите точки для зрения, зоны вылета там, и разные подобные вещи. Потому что вот я со своего опыта знаю, когда ты выезжаешь на мотоцикле, ты даже не всегда замечаешь перепады высоты. А когда ты пешком проходишь, либо на каком-то там тихоходном транспорте, ты это всегда видишь. Вообще на нашу эту сходку мотоциклетную, трековую, собралось очень много разных ребят разного возраста, разного социального статуса и самое интересное, на разных мотоциклах. Были ребята даже на туристических байках, на стрит-мотоциклах, на спортах, естественно. Вообще меня очень порадовало, что съехалось просто по поздороваться, познакомиться. Такое ощущение, что пол мотоциклетной Полтавы на подобных мотоциклах. Меня это очень порадовало. Ну и, естественно, питбайки. Потому что питбайки это самый элементарный, самый дешевый, самый простой вход в мир мотогонок, который требует очень мало вложений. Но по питбайкам проходят прям полноценные соревнования. И объемность этого соревновательного рынка, она очень вместительная и легко масштабируется. Ну, в общем, все одели свои гоночные комбинезоны, ту экипировку, которая была. И первая сессия, естественно, я попросил всех не спешить, не гоняться, спешить никуда не нужно. Нужно изучить трассу и закрепить этот навык. То есть сугубо траектории, посадочка, да, там зрение, отработать вот эти штуки. И я вас очень прошу, ребята, вот вы наши дорогие зрители, когда вы попадаете на треке и я надеюсь у вас появится такое желание когда вы попадете первый раз на трек не надо показывать что вы самый быстрый пилот в городе это плохо закончится чаще всего просто выйдите запомните дорогу запомните траектории и смотрите за другими ребятами кто куда едет и по чуть-чуть наращивайте свой темп вот такая рекомендация от меня Болталось, болталось. Такое не может не нравиться. Обычно это заканчивается покупкой трекового мотоцикла участием в соревнованиях. Да, я один раз ездил и купил мотоцикл трековый сразу себе. Мы позвали на чайку на да. первую тренировку. Он приехал на своем мотоцикле. Ты на каве был, да? Да, на каве. На каве городской проехался, все, все у него джиксер, уже гоночный комбинезон, да, уже в Полтаву приехал. Штраф, штраф уже словил штраф по Естественно, после того, как мы проехали первую сессию, я увидел некоторые ошибки по посадке у некоторых пилотов. И, соответственно, мы заехали в закрытый парк. Это тот, то место, там, где стояла наша палатка, плюс гоночные боксы. Всех собрал, поставил питбайчик, сел на питбайк и примерно показал ребятам посадку. Потому что у некоторых ноги там на подножке стояли не пальчиками к мотоциклу, а в сторону, как у лягушек на на пятках там либо на середине ноги. То есть такие мелкие ошибки, которые сразу же выстраивают не совсем правильную посадку и какие-то сложности в физи физиологии поворота. Короче, вам сегодня надо всего лишь пару плоскостей, в которых проработать пальцы ног, надо поставить на подножечки вот таким образом. На, на пальчики. Коленями держитесь за бак, полностью держитесь за мотоцикл с, с помощью коленей. Руки максимально расслаблены, ни в коем случае не ровные, они как-то не, не вздернуты. В расслабленной позиции. И сейчас, когда какой-то прямичок, вот я иду первый, ускоряюсь, вы добавляете газ и немножко наклоняетесь на мотоцикле. Можно немножко, прям даже сдвигаться, задницей чуть-чуть назад. Хлоп, сдвинулся. Идет закрытие. Вам не надо там устраивать цирку уродов какое-то там вот такое что-то там что-то такое просто вот чуть газ добавил немного пригнулся взгляд вперед идет закрытие газа вы немножко равняете спину и наклоняете в сторону поворота то есть выходите с базы мотоцикла мотик здесь а вы рукой, головой подтягиваетесь ближе вот сюда к руке. Тоже не надо там вот что-то такое делать. Просто хлоп и как бы такими полукругами работаем. Вот раз, левый поворот, дошел в закрытие газа. Просто закрытие газа, даже без торможения. До апекса, видишь выход, хлоп, добавляешь газ, у тебя мотоцикл начнет равняться, ты вот свернулся, немножко наклонился. Вот эти движения сейчас в ближайший час нам надо выучить и отработать. Ну, снова-таки, это без переизбытка, не так, как индусы там, знаешь. Это все быстренько подровнял, потом снова выпустил ребят на трек, на следующую сессию снова снял, снова подровнял. И вот таким подобным образом мы начали строить посадку пилота на мотоцикле в соответствии с тем мотоциклом, на котором он едет. Потом снова подкорректировали траектории, потому что когда ты едешь, ты начинаешь немножко ускоряться, тебе кажется, что ты там летишь куда-то в космос, и, соответственно, ты уже там чуть-чуть едешь не туда. А люди все новые, все из города, с городских условий, и приходится их адаптировать. Как говорит один мой товарищ, который учит людей плаванию, говорит, если бы я так учил, то люди бы... Не буду говорить, что она говорит. Так, ребята, хочу вас познакомить с Вадимом. Вадика очень давно знаю. Когда-то и с командниками были, соприкасались. А еще он хороший стоматолог. Если в Киеве кому-то зубы полечить, такой, Саша, за, затравочка. Но не о том. Вот этот мотоцикл, это питбайк. Какая фирма у тебя? Воко. Воко. Ничего себе, я таких фирм даже не слышал. Все ездить на каких-то там UCF агионах, но решили в этом году. Попробовать новые. Да, Внести в чемпіонат України щось новеньке. Ну, ти знаєш, я бачу, що він такий трошки в тебе підзаряжений, тормозна система хороша, руль поміняний, защита рук, радіатор да, такий серйозний, достатньо, диски пофарбовані. Я бачу, що ти тут трошки підвклав денег. Розкажи про бюджет мероприятия, скільки взагалі коштує підбайк? Тут бюджет десь 2000 доларів точно є. Тобто двушечка, двушечка баксів і, і підбайк. А от якщо ти перемістиш камеру, Туда? вот туда дим там питбайчик э, артура продал его за 1200 через за 1300 долларов мотик полностью подготовленный то есть входящий билет от 1000 долларов до 2 и вы о себе питбайк на якому можно что делать гоняться вадик гоняться. гоняться гоняться и займать тумбы войти в этот мир очень легко и тренировки стоят очень и очень дешево денег обычный выезд там на тренировку с человека в районе 500 гривен и все и полетели Правда? Так да. же? Все, класс. Так что, мы, ребята, что вы там сидите? Вы, я вас жду. Там вот у нас Телеграм. Добавляйтесь туда. Мне на мой личный номер его надо скрыть, чтобы вы меня там не замахивали, не писали мне в час ночи. Все добавились туда, и мы с вами будем встречаться на треках с вот такими вот, начиная вот с таких бюджетов. А если вы более кучерявые и хотите выехать на каком-то М1000РР, тоже покупайте их. Спортивный пластик, СРР, и тоже поехали. На этих мотоциклах тоже гонки происходят, и тоже тренировки. Я вообще думаю, что каждый мотоциклист должен быть на треке. Согласен? 100 500. Все, полетели. как рождается мотогонщик? Давайте разберем пример, который вот вижу я здесь сейчас на работе у себя в Эросмото ежедневно. Это наш Артур. Он отучился у нас в мотошколе, купил себе Ямаху Р6 для города и соответственно увидел наши желания, наши выезды на трек. И человек зацепился, как бы он увидел, знаете, как яблочко гнилое, которое прикасается к другим. И это передалось ему. Соответственно, он у нас же на работе. Дима засмеялся. У нас же на работе он увидел питбатчик, который продавался всего лишь за 1200 долларов. Соответственно, он его купил, не сдержался. На улыбке нашел новый красивый комбинезон. Кто-то там продавал за 350 долларов. Шлем, перчатки были, там ботинки докупил, ну там еще долларов 150 или взял наши какие-то тренировочные, не знаю. В общем, цена бюджета 2000 долларов. И человек участвует в тренировках перед работой, у нас на чайке ездит и тренируется. Выезд на трек там, стоит 500 гривен примерно, и человек там 2 часа в день может проводить на мотоцикле, на пидбайке. Входящий билет 2000 долларов. И самое, что интересное... Если вы тренируетесь э, в спортивных вот этих состязаниях на мотоцикле, то в городе вы ездите намного спокойнее. Одна гонка вы проехали раз в месяц, например, и по городу вы ездите намного спокойнее. Вы, вы уже никуда не спешите, у вас нет вот этого там стартоваться светофора быстрее всех, мчать правее правого там или левее левого, куда-то торопиться. Вы уверены в своих силах, вы уже этот пар спустили. И ваше вождение на мотоцикле становится намного приятней. Ваш навык позволяет раскрывать потенциал мотоцикла. Но вы не всегда будете, будете хотеть это делать в городе. Поэтому, друзья, я всех вас прошу, купите себе минимум питбайки и переходите на трекову сторону к нам. Реально на щасливий Артура. Тура. Ти подивись, це просто Ален Далон. <ріст> Поняло, то як є мемчик, життя наркотой, там такий чувак сидить, там погано виглядає, там життя з мотоциклом. Його лицо вставити, це просто просто посади щасливий чоловік. Серьога перебухався Люхай вчора. Як <ріст> треніровка, пацани. Я думаю, я програю. Що це за бокси такі цікаві? Це гоночні бокси з обратної сторони трека. І тут вони всі здаються в оренду, їх можна брати, і розміщати свої мотоцикли, механіків, пілотів, навіть прицепи, все, що хочеш, можна розміщати і виїжджати відразу відсюди на тренування. Мотоцикли з грілок знімаються. А, кстати, там наші да, мотоцикли стоять. Пошли покажемо. Дивись, ось спортивні мотоцикли. Підбайчик 600 джиксер і літрова кава, на які я їжджу. Мотики на грілках, в тіньочки, тут ставляться там все, що вам потрібно. Другий етаж є, там даже диванчики можна поспати. Коротше, хто не боїться клоповників, А ми, мотоциклісти, ми їх не боїмося. Ми в таких условиях можемо собі тренуватися, нічого страшного нема. Там поставили палаточку, щоб наші гості і пілоти сиділи спілкувались. Тут працюють механіки, скидують мотоцикли з грілок, буквально 30 секунд ти на треки. Все ділиться на сесії. Група А Б С по временним проміжуткам. І все, хлопці виїжджають, тренуються. Прикольно, да, да. все дуже просто, дуже-дуже просто. Розкажу просто історію, дуже цікаву. Right. Повертаюсь, там бачиш, дивись, постер. Ніті шпал. Це мій кент з команди BMW, дуже крутий чувак. І бачиш, як от Шпал написано на англійському. Він інш, uh -huh. поняв. І він такий от команда BMW, все таке, я це був 2017 рік, все дорого багато, навіть 16-й чи 15-й. Я попадаю на мотовиставку, мотобайк тоді був. Іду, а він стоїть так в комбінезоні, возле мотика, на стенді. І Він такий стоїть, що з кимось розговорює, я такий підхожу, говорю, о, прикольно, іду, з інтересно, він український розуміє. Чи, чи може на англійському, він такий стоїть, і я запинув, як, звісно, не розумію. Мені так стидно. Євали. Я такий хлопчик, хлопці, пішов. Я сподіваюся, що він забув цю історію, бо потім ми вже ганялися і в місті, ага. там і одну гонку. І він мені ніколи це не згадував, але я бач признався. Основною моєю задачею, я цього три дня була вивести ребята. Німного їх. как бы, стать таким проводником в мир спортивных мотоциклов, трековых мотоциклов, ну, чем я, в принципе, и занялся. Ездил, смотрел на ребят, анализировали их ошибки, немножко поправляли. Часто я показывал траектории, ехал спереди, ехал сначала медленно, потом немножко начал наращивать темп, потому что и люди начинали как бы включаться и прогрессировать, соответственно, тоже в вождении своем. Потом у меня была возможность дать крепкого газу на своей боевой Кавасаке получить еще больше удовольствия. Потому что все сходится, уже сам раскатился, и ребят раскатил, и, и, и есть куда разогнаться и проехать. Поэтому Кава десятка открыла свой потенциал. Также съехалось очень много классных ребят с разных уголков Украины. Были ребята с Кременчуга, Полтавские, там несколько человек с Харькова. Также приехал Макс, я его раньше не знал. Он приехал на Кавасаки-Версус э, с Киева. Хоть мы в одном городе живем, но познакомились мы на нашем мероприятии в Полтаве тоже неплохой такой пилот очень вырос эти два дня и на второй день я ему дал свою боевую кавасаки чтобы он ощутил подготовленный мотоцикл в специальных условиях где можно раскрыть потенциал понятно что сразу он его не раскрыл но ну, и никто не раскроет когда вот так вот сразу с улицы с городского с, не, с, туристического, мотоцикла, с туристического мотоцикла пересаживаешься на подготовленный и мало кто сможет раскрыть потенциал но тем не менее я увидел, как человек кайфанул, как у него глаза заблестели. Он увидел, что мы доверили мотоцикл литровый, да, там подготовленный, получил море удовольствия. Говорит: все, я буду заниматься, я хочу купить мотоцикл, все, я теперь буду ездить. Поэтому я не удивлюсь, если мы его увидим в дальнейших наших выпусках, связанных с треком и вообще в каких-то соревнованиях в чемпионате Украины. Ну, в общем, такие дела. Там, Дима, там заруба, заруба. Там... Антон атакует по внутреннему апексу. О, ошибка! О, газу! Победа Антона на последнем повороте. Да ты шо. Вот это драма. Шестисотка. От... Ой! Ой! Чемпион Украины, Антон! И второе место за Максом! А, да, первое место, пошел на литре едет. Я думаю, что впечатления у Макса будут просто незабываемые. Пошел на Версусе ездил на туристическом мотике. Приехал на тренировку к нам, полностью на городском, грубо говоря, мотоцикле, неподготовленным никак на трек, никогда на треке не ездил. Сегодня второй день тренировки. Я дал свою гоночную литровую Кавасаки за X10R. Я дал у него первый круг. И я смотрю, его глаза, знаешь, даже через черный визор видно. Они просто вот такие, он вафи того, что происходит. Это эмоция на всю жизнь. Так, шестисоточка и джиксер. Еще плюс два мотоцикла вышло на трассу. Так, а это Макс, познакомьтесь с ним. Я с ним сам познакомился вчера первый раз. Раньше мы не были знакомы. Человек приехал с Киева на вот этом мотоцикле на Версусе 650, да? да? И на этом же байке он отъездил два дня на трогне. Скажи свои впечатления. Однозначно стоит попробовать на своей технике, понять, что такое езда на треке, получить удовольствие, получить удовольствие от трека, от своего байка и понять, стоит дальше развиваться или не стоит однозначно решение одно будет <свят> стоить. Однозначно решение, что стоит, поэтому, когда вы будете присоединяться в наше движение, сразу закладывайте бюджет на покупку трекового мотоцикла, либо питбайка, потому что это неизбежно. Все, кто участвовал, либо уже купили, либо уже подыскивают все варианты. Ну, вот на туристическом мотике ты проехал, да, на своем, грубо говоря, городском мотоцикле по треку было очково вообще, было страшненько. Или вот какие, какие эмоции ты испытывал? Расскажи Не, вначале я не скажу, что очково. Если ты уже прикатанный на своей технике, то оно ну, прикольно. Прикольно до момента, пока не начинаешь набирать скорость, пока не начинаешь пытаться закладывать, а на потом... туристы закладывать. Вообще специфическая получается история, ну, типа закладывать. А скажи, за зарубу почувствовал с другими пилотами? Скажи, цепляет. Азар цепляет, да? Казино начинается. Особенно там тоже, когда питы обгоняют ты думаешь, блин, тебя переступить проще, чем объехать. <laughs> ну, во-первых, удивляет возможности техники, потому что в городе ты в любом случае потенциал весь не раскрываешь. На треке у тебя есть эта возможность, во-первых, безопасно, во-вторых, под присмотром инструктора, и ты ну, понимаешь, начинаешь постепенно прощупывать границы э -э ну, допустимых норм, да. и это однозначно то есть ну, остается у тебя в памяти, и я думаю, что в любом случае поможет потом на допах с точки зрения, знаешь, как в экстренной ситуации ты понимаешь лучше, как твоя техника ведет, как она может, на что она способна. И твой навык уже прокачан, ты уже смотришь, вот э, я с многими общался, да, вчера, и многие говорят на тренировках, говорят, слушай, я вот езжу, говорит, и я забыл, что надо смотреть в сторону поворота или смотреть туда, куда хочу доехать. И вот такие тренировки, они это раскрывают и включают э, этот навык в городе, и тогда ездить намного безопасней. Поэтому тренировки можно рассматривать как и контраварийная такая подготовка, как, как самая обычная тренировка, которая помогает лучше чувствовать свой мотоцикл. Спасибо тебе большое. Друзья, если вы прониклись в нашу историю, если вам эта история близка и вы хотите улучшаться как э, пилот э, на мотоцикле, ездить еще лучше и чувствовать его совершенно по-другому. Если мы вам хоть немного симпатизируем, подписывайтесь на наш канал, э, ставьте колокольчики, лайки, а также на мой инстаграм гергица69. А самое главное, если вас эта гоночная тема цыпануло, и вы живете у нас в стране, в Украине, пожалуйста, внизу там есть ссылка на телеграм в описании. Это наш личный канал, там, где мы описываем эти все ивенты, которые будем создавать, все наши мероприятия, которые будут проходить в дальнейшем по всей территории Украины на разных треках. Поэтому вы можете стать частью наших следующих выпусков и нашей мото-жизни. Будем рады вас там видеть. Спасибо, что не понадобились нам. Спасибо. Пока-пока. Ну что, пацаны, давай быстренько, давай. уже ничего не орет, давай все станем. Ваня, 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 пожалуйста, здрасте. Ваня, ну давай, иди сюда, пожалуйста, ты нам надо. 16-летнее дарование, кстати, очень круто раскрылся, пацан. Всегда все хорошее рано или поздно заканчивается. И наш двухдневный трек-день в городе Полтава подошел к концу. Я хочу всех поблагодарить присутствующих, те, которые остались. Многие уже разъехались, людей было побольшенько. Это были крутые выходные, по-моему. Я получил море удовольствия. И хочу сказать, если вы хотите присоединяться, я напоминаю, в ссылке под видео есть телеграм-канал, там, где мы будем организовывать ивенты дальнейшие наши. Там можно переписываться, всякие такие. Короче, все увидите. Подписывайтесь на канал, на все наши соцсети. Увидимся в следующих наших выпусках. Пацаны, всем спасибо. Спасибо. Все, все спасибо. домой. <смех> <смех> спасибо. спасибо. Спасибо, механики. Вы самые лучшие чуваки. Dream Team. Команда у нас и бейшая. Макс, раз знакомство Спасибо.